Привет, любимки, это опять я. Сегодня иду через лес на учебу, но светло, поэтому все будет хорошо. И сегодня у меня действительно интересная тема есть, которую хочу рассказать вам. Я сделала эту прическу сложную вещь, даже накрасила губы. Так, ну что, я уселась, пришла в свой любимый лесок, вот, где практически никогда нет людей, я просто очень много стесняюсь на людях снимать что-то. Ну, мне есть чего интересного сегодня рассказать. Да, мои заметки за 2 месяца здесь. Интересные факты о немцах и о Германии. Первое, что я заметила в Германии, когда мы поехали в центр наконец-таки гулять, это шипы на вывесках. Я в Инстаграме об этом недавно рассказала. То есть немцы пекутся о том, чтобы голуби, ну и все птички вообще не пачкали тротуары, и на многих вывесках магазинов, названия магазинов, все такие острые шипы, не знаю, они меня как-то пугают. Вот, но это так. Если продолжать тему магазинов, я еще помню, что обратила внимание на то, что в супермаркетах нет музыки. Конечно, это супер мелочь. Я привыкла, что в какой-нибудь пятерочке или в перекрестке обычно играет такой радио-клубничок, но здесь такого нет, полная тишина. Вот, даже не знаю, почему, не задавалась этим вопросом, но это так. На самом деле немцы из-за короны везде действительно носят маски. Я привыкла носить маску вот так, ну, то есть не поднимать донос, но абсолютно каждый немец, ну и вообще те, кто живут здесь, они все носят маску с носом во всех магазинах, в общественных транспортах, знаете. Конечно, в Ростове меня за такое даже штрафовали, за то, что я была без маски, но... Ну, не штрафовали, точнее, остановили. А в автобусе я была без маски, но здесь ни одного человека не увидишь, кто в неположенном месте без маски. Для нас, русских, необычно и странно, когда тебе на улице улыбаются люди. Ну вот здесь, например, в лесу я постоянно гуляю, здесь гуляют люди с собаками в основном и пары, и они все вот так вот очень, ну, по-доброму искренне улыбаются, желают счастливого Нового года, когда здесь было 1 января, да. Вот, в общем, да, такая, ну, приятная мелочь. Вот, но я всегда говорю всем своим знакомым, ну, не только немцам, разных национальностей, потому что русские, они особо улыбаются незнакомым людям, не потому что они злые и суровые, труднее расположить нас к себе, русских, но зато мы более, мне кажется, глубокие, искренние. Ну, это так, мои наблюдения. Что я здесь заметила, потом думаю, что покажу как-нибудь в историях. Здесь нет нигде решеток на окнах. Вот это прям меня в хорошем плане впечатлило, потому что и заборов вот таких вот, да, как у нас двухметровых, я даже сама живу в частном доме родители, здесь чаще всего это живая изгородь по колено, ну, чуть выше, может быть. Никаких решеток, зато у них есть, ну, как ставни вот такие вот. Да, и мне кажется, это тоже меняет облик дома, и вот во многом, мне кажется, из-за этого многим людям нравится архитектура маленьких европейских городов, потому что действительно есть вот это чувство открытости, свободы, не знаю, вот, да, решеток нет. Насчет, если продолжать тему дома и всего, что связано с ним, этажи. Мы привыкли, что 1 этаж — это 1 этаж, но если вы приедете в Германию, вы видите напротив 1 этажа не циферку 1, а букву Е, что означает Erdgeschoss, то есть Erde, die Erde, по-немецки земля. То есть то, что на уровне земли, называется, ну, земной этаж. И потом только с нашего 2 русского начинается их 1. В общем, небольшая путаница, но, в принципе, это логично. На 1 этаже, мне кажется, часто никто не живет, и это более как технические помещения. У нас вот хаусмастер, там кабинет его. Да, я забыла сказать очень важную вещь. Просто я распечатала некоторые факты, чтобы не забыть. И в общаге есть принтер. Это так классно. Там все держится на добровольной основе. Платишь за страничку 5 центов, никто этого не проверяет, ты просто кладешь на принтер и можешь печатать сколько тебе нужно, но нужно не наклеить. Девушка побежала, бегает в январе. Молодец. Ну, сейчас, конечно, тепло, но я зимой не могу пекать, я буду пекать весной. Возможно, это странно, но я немного скучаю по гречке. Здесь нет гречки нигде. Я даже спрашивала, ну, я была только в Нетто и Вальде. В общем, приеду в Россию, буду есть мамин борщ и гречку. Скучаю. Здесь очень страшно что-то скачивать в интернете. Что-то скачивать или даже смотреть онлайн. Я стараюсь даже онлайн не смотреть ничего, кроме Ютуба и, ну, каких-то разрешенных ресурсов, типа там телевидения, французского, немецкого. Потому что может прийти штраф за скачивание нелегальных книг. Да, за музыку я здесь плачу не 85 рублей по студенческой подписке, как в России за Spotify, а
5 евро, что почти, ну, что примерно 400 рублей. В общем, да, такие есть небольшие отличия, но естественно, что и цены здесь, и уровень жизни другой. Вот, так что да, я ничего не скачиваю, вам не советую. В этом плане Германия очень строгая страна, мне кажется, одна из очень немногих, кто действительно следит за авторским правом. Очень трудно найти книги, но зато есть бесплатная библиотека для студентов, да, но там все по главам, можно только скачать. Не очень удобно, скучаю по России. Ужас, где можно посмотреть любой фильм на любом языке, субтитры, книги, любой язык, пожалуйста, все бесплатно. Но это нехорошо, я знаю. Продолжая тему интернета и все такого, здесь есть Wi-Fi сеть, называется EduRoam, Education Roaming, которая действует, если ты один раз к ней подключился, если ты зарегистрирован как европейский студент, то по всей Европе у тебя будет автоматически ловить этот Wi-Fi. Где у нас только он не ловил? В кофейне в Берлине, в какой-то вообще непонятной, на вокзалах очень часто, в Будапеште часто ловил. То есть автоматически подключается, в принципе, хорошего качества интернет. Да, это, в общем, такая фишка для европейских студентов, бесплатный Wi-Fi. Раз начала говорить про вокзалы, меня очень удивляет, что здесь, ну не то, что удивляет, я понимаю, что я в другой стране, я все это принимаю, но в приятном смысле меня удивляет, что здесь нет вот этого досмотра, как у нас, да, вот на вокзалах в России, все сумки кладешь, все там проходишь через этот металлоискатель. Такое здесь только в аэропорту, то есть более как-то, опять же, свободная, дружелюбная атмосфера. Хотя, конечно, это все меры безопасности, но мне просто так проще, меньше телодвижений совершаешь. Поезда немецкие, я немного упоминала в одном из видео, то, что немецкие поезда очень часто опаздывают и очень сильно опаздывают. Слава богу, что пока что меня это не коснулось, надеюсь, не коснется. Но многие мои девочки рассказывают, что они опоздали на пересадку, то есть из одного города в другой, и из-за этого они, потеряли деньги, то есть им пришлось покупать новый билет, потому что пересадка, например, была 10 минут, а поезд опоздал на 15. Что ты здесь поделаешь, то есть... Да, поезда здесь это такая ненадежная тема. Насчет магазинов еще вспомнила то, что, они закрываются в основном в 20:00, это факт. Не работают в воскресенье, тоже я очень часто об этом говорю. Поначалу всех это шокировало, сейчас уже все привыкли, все мои знают. Но да, вот в целом сфера услуг здесь не так развита. Вспоминаю, знаете, 24/7 доставка еды в Ростове, не прям 24/7, но гораздо более развита. Самокат, Delivery Club, Яндекс.Еда. Здесь, мне кажется, одна доставка, и она, естественно, это все очень дорого. Стрижки, маникюр, все дорого. Там, например, стрижка 30 евро. Качество я, честно, не пробовала, я решила отращивать длинные волосы, думаю, как хорошо совпало. Вот, да, маникюр тоже не пробовала, но говорят, что такое. Поэтому да, сделаем все бьюти-процедуры в России. Что касается еще экономии, немцы очень сильно экономят воду, и у нас в общежитии в ванной такая, колонка, и мы постоянно ее переключаем. Есть режим эко, а есть троечка. Вот троечку мы включаем только когда купаемся, чтобы была горячая вода, а эко — это прохладная вода. Но в целом это хорошо для климата, для окружающей среды, это хорошо. Экономия воды, я понимаю. Вот, так что, да, надеюсь, что у нас не будут супер огромные счета за воду. Да. Немцы, если вдруг не знали, они не хлопают, когда хотят поблагодарить человека за выступление, например. Они стучат по столу, по дереву. Да, это такая традиция. Я не знала, я узнала, когда начала изучать немецкий в универе. Вот, так что была удивлена. Может быть, вам тоже будет интересно. И, наверное, последняя тема, которой я хотела коснуться, это животные. Бездомных животных вы здесь не встретите ни одного бездомного животного. Мне кажется, за это штрафуют. Но немцы заводят собак, песиков и платят за них налог. Насколько я помню, в год это примерно чуть больше 100 евро. Естественно, что это не супер много. Паспорт нужен для животного, все прививки, в общем, все должно быть у животного. Они очень любят собак. Я один раз наблюдала на кампусе универа, мужчина играл с песиком своим, проходили и студенты, и преподаватели, и дети, и все останавливались и очень сильно умилялись. Да, честно, мне здесь не хватает немного животных. Вспоминаю Стамбул, где бездомные коты просто на каждом шагу, и можно их погладить, потискать, их все кормят. Конечно, это, наверное, не супер хорошо, что животные живут на улице, но, тем не менее, это атмосфера города тоже. Но в этом лесу вроде бы возятся кабаны, насколько я знаю. Вот. Надеюсь, что я их сегодня не встречу. Вот, так что
Мне кажется, что это все, что я хотела вам рассказать. Я говорю, я даже написала это все на бумаге, потому что это была кропотливая работа по сбору и анализу данных. Я каждый раз записывала в заметки. Вот. Это, конечно, не все. Еще есть много французских наблюдений, даже о Турции тоже много из чего рассказать. Поэтому постепенно буду с вами делиться. Мне интересно, мне нравится. Надеюсь, что вам тоже. Я всех целую. Пока-пока.